Мое почтение, друзья мои. Сегодня у нас интересная задача. Кот идет с прогулок, постоянно орет на всю улицу. Котик, иди сюда, покажись. Покажись, какой ты ободранный весь. Это Тузик, местный кот у меня. Чик, чик. Иди там, Юля тебя накормит. Некогда мне. Мы тут с пацанами и девчонками делами занимаемся серьезными. Итак, рассказываю. Котик, иди домой, не мешай работать. Итак, у нас есть этот прекрасный автомобиль. Я микрофон достаю. У меня второй микрофон есть. Логотипы надо закрасить только. Сейчас мы его с вами подключим. Я расскажу, в чем тут у нас дело. Все продемонстрирую. Дайте-ка веники уберу отсюда. Сейчас мы на этой машине прокатимся с вами. Есть у меня вот такой автомобиль. Sanyon Action Sport второго поколения. И у нас проблема какая на нем выскакивает. В холодное время сезона у нас скрипит сзади панель какая-то. Не могу выловить и все заразу. Что мы сейчас делаем? Я сейчас продемонстрирую. Где-то она вот в этом месте как будто. А чтобы вы ее слышали, я сейчас включу второй микрофон. Второй микрофон я включаю. Ничего не включаю, не на ту кнопочку жму. Сейчас включил. И мы повесим микрофончик. Вот он, да? Куда-нибудь. Так, здесь он... Блин, вам не видно? Сейчас, секунду. Чтобы он не стучал, но и... Во. Вот он будет здесь работать. Пошлите. Сейчас мы прокатимся. С вами прокатимся. И вы послушаете этот скрип. И мы... Моя... Ты что, куда ушла-то? И вы станете очевидцами. Здесь крепления нет у меня. Камеру не знаю даже, куда поставить. В общем, вот такая проблема, что когда холодное время суток, сзади что-то скрипит. Но, когда у нас теплое время суток, сезона вернее, скрипа нету. Соответственно, зимой езжу, я разобрать не могу, потому что все пластиковые детали там оторву, все клепки. Думаю, придет лето, я разберу, это который сезон уже у меня. Приходит лето, ничего не скрипит. Все лето езжу, опять до осени, начинаю подмораживать и опять скрипит. Вот сейчас холодно на улице с утра, сейчас должно скрипеть. Где-то в заду. А может не в заду. В общем, поехали отсюда. Будем выезжать потихоньку. Так, вы бы у меня не упали только вот. Стараюсь, что если упадете, то извиняйте. А вообще-то я могу вот так подержать вас. У меня здесь телевизор есть. Мы сейчас выйдем с вами по телевизору. Никого нету? Никого нету. Так, выезжаем. Сейчас мы по дороге прокатимся с вами. У меня вот будет что вам показать. Сейчас скрип начнется сразу, если вперед поедем. Где-то взаду. А может уже не будет. Сейчас пока вот нету. Давайте выезжаем. У нас там дорога разбитая будет. Сейчас пишет 2 микрофона и один вот там сзади. Блин, не скрипит опять. Я сейчас проедусь по деревне. И может заскрипит. А может уже тепло у нас сегодня. Тепло, ну, плюсовая температура из-за этого. Где-то сзади. Не могу понять. Именно скрип, не стук. Стук там может ремни стучать, еще что-то. Вот это ремни стучат, не обращайте внимания, там не подтянут ремешок. Блин, как назло, ничего не скрипит. Только пикает что-то. А что пикает там? Непонятно. Сейчас проедемся, все равно заскрипит. Что ты пикаешь, где? А, это этот радио у меня пикает. Берем. Канал ищет. Я думаю, что пикает?
Итак, Хьюстон, у нас проблема опять вот так появляется. Как ее вылавливать? Вот где-то подскрипывает. Тепло, не стало скрипеть. Вчера ездил я. И вот мозг выносило. Мы сейчас с вами все равно прокатимся по деревне нашей. И где-то мне в любом случае один фиг надо разобрать это все будет. И все. Не скрипит. Беда. Вот так вот. Ничего не скрипит. Как назло, только разрешено. Но мы все равно, наверное, разберем сейчас весь салон. Что там стучит за сиденьем только у нас. Пришло тепло и перестало скрипеть. Пойдемте чаю. А нет, вот где-то поскрипывает. Так, поехал я чаю попью. И на обратном пути мы еще раз попробуем заснять этот скрип. Нет, подскрипывает где-то вот. О! Пошла скрипун. Чик! Сейчас я выпью чаю в кафе «Уют», и мы дальше с вами будем скрип ловить. Вот сейчас поворачивал, был небольшой скрипок. Откуда он? Непонятно. Итак, Диму поймал. Всем здравствуйте. Вятский египтолог зовет покопать. Я говорю, погоди, рано еще. Рано еще. Сейчас я вам покажу, какую он машину приобрел. Да. Снимем. У дяди Леша ему обслуживает машину в Олимпийском автосервисе. Он говорит, довези меня, надо забрать машину. И мы как раз его сейчас заберем. И я еще скрип этот половлю. Скрип колеса. Скрипента. Так, тут Тимофей Петрович и вся банда в сборе. Рекетиров новоместных. Передай привет, Тимофей Петрович. Всем привет. Всем привет. Мы поехали в Олимпийский. Погоди, машину-то открою. Тебе, может, микрофон на тебя повесить? Все, заходи. Попрошу всех пристегнуться. Сейчас мы будем с Димой вылавливать этот скрип. Я, Дима, тут микрофон включаю. Сейчас я, погоди, покажу. Общий микрофон. Нет, я повесил тут второй микрофон. Знаешь для чего? Чтоб скрип ребята слышали. Понял. Все, второй микрофон включен. Диму будете плохо слышать, а может и будете хорошо. Вот он сюда, если будет гореть в эту сторону. Хотели да вообще в субботу. Вот так, чтобы тебя было видно и меня. Ты пристегайся давай. Что хотел-то? Ты говори-то сюда, вот в эту сторону, чтобы погромче было слышно. В субботу хотели приехать, там еще с Ложгом, подписчик наш. У Димы, в общем, на Ниве. канал есть какой-то. Хочет, короче, поездить на Нивах. Приглашают тебя на своем тоже побуксовать где-нибудь тут по поселку. Не, я таким не занимаюсь. На оффроуд меня предлагают. Меня на квадроцикле тогда на соревнования звали. Я говорю, ребят, я не для того технику купил, чтобы ее убивать, бля. Вкладывая же весь год в эту технику, за одну покатушку можно угандонить всю ее. Это да. Я говорю, не, у меня для других задач, ты смотри, чтобы ровно снимала, Дима, что-то у тебя кривенько. Мы сейчас будем с Димой еще вылавливать скрип, а может не будем. О, что-то поскрипывает вроде. Так я вчера выехал, у меня опять скрипит, и я думаю, сейчас всю раскидаю эту штуку. Мы сейчас у Димы посмотрим тачку, с дядей Лешей пообщаемся, Да. и все. И вас тянет. По мелочи, но тянет. Дима купил этот Ландронивер. Land Rover почти. Блин, как назло, ничего не скрипит. Хотел похвастаться скрипом своим. Нет, что-то там. Нет, это у меня за сиденьем, как его, что тут такое. Вот, смотри, машина сейчас авария будет. Да вон Лада уезжает, видишь, нас не видит. А что, так и не видит. Сейчас он будет выруливать, видишь, он нас не видит. Ага. Да, вообще женщина. Тем более она нас не видит. Сейчас мы идем до Олимпийского. Посмотрим, что у Димы за автомобиль. Я-то его видел, вы, наверное, не видали. А, ты показывал? Я не показывал, да. Это у меня там эти ключи стоят за этим, да еще всякая ерунда, там тросик какой-то лежит. Ну,
Смотри-ка, не скрипит ничего, тепло стало. Так, все. Весна, переходный. Не, у меня всю зиму там какая-то защелка скрипит на панельке. Сейчас по кучкам едем, и ничего не скрипит. Ну что у тебя, как жизнь-то хоть, рассказывай. Ну что, работа, все, работа. Вот с Димасом тут связался. Меня тут ездил, говорю, на учет-то ставить, меня там милиционеры в заблуждение вели. А ты его поставил, нет еще? Нет, поеду в апреле. А, Дима ставить. еще не поставил еще. В апреле поедет ставить, Потому но он что техосмотр резина, прошел. говорит, летняя, а у меня оказалось все сезоны МС там стоит, и меня не поставили за резину на учет. Ему не поставить. На, держи вот так. Ровненько, чтоб снимала. И рассказывай. В общем, скрипа, господа, нету. Мы сейчас, наверное, что сделаем? Сейчас на Диму, наверное, микрофон повесим. Сзади машина едет. В заднее стекло ее вижу. Уже как едем, наверное, сейчас уже до дяди Леши доедем. До нашего волшебника дяди Леши. Ну давай. Он как великий Гудвин у нас. Дядя Делает Леша у всё. нас. Доктор Айболит по машинам. Да, да. Каждому свое, не зря я всегда говорю. Каждый человек должен заниматься тем, что у него хорошо получается. И погода-то видишь какая? Да, погода вообще... Готов к этому, Конечно. к разврату. Только лопату наточить надо. Я Дядя уже... брат тоже, он же тоже его, тоже надо ему, видать, его последний раз зацепило тоже тут. Все, он тоже готовится. Все, выехали на большую дорогу. Так, Дима, покажу большую дорогу. Куда мы едем? Видел, у меня двери захлопнулись. Это, дальше там 20 км в час. Да, какую-то там выезжаешь, и они застегиваются. У меня-то нет такого. А у меня на Ниссане, по-моему, тоже нету такой функции. Так она сигналки. Так, сейчас мы доедем до Олимпийского, за одним посмотрим, сколько стоит Чермет. Тут на скорость ограничения стоит 23, надо будет сдать. У меня под снегом там есть немного железа. Значит, да. Да, он только когда он растаял. Есть цветнота, до этого я пока ничего. Че, Леша-то на месте, да? Вместе как раз позвонила, чего и забирай чудо. Итак, если вы посмотрите в сторону вправо, лом металла, сейчас будет табличка у нас. 23 рубля. Да. Вот, дешеветь, выражать непонятно. Непонятно. Ничего не скрипит в общем. Как вот ремонтировать автомобиль, если ничего не скрипит? Че я тут развернусь где-нибудь, да, у меня потом? Места-то хватит, наверное. Нет, вот скрипит где-то чуть-чуть-то, видишь? Все-таки где-то поскрипывает. Так, ладно, я потом развернусь. Сейчас мы здесь встанем и сходим к дяде Леше. Вот и Lamborghini. Вот этот у тебя, да? Сейчас я на тебя микрофон повешу, погоди. Чего ты открывать ты будешь? Нет? А что-то открывай. Не бойся. Я сейчас на Диму микрофон повешу. Иди сюда давай, Дима. Ну-ка повесь-ка на себя куда-нибудь, чтобы ты Да, мог Дима. разговаривать. Да вот так, пускай. Все нормально? Раз-раз. Раз Да, и яйцетряс надо говорить. Да, я машину заглушу Один. Так надо и говорить. свет выключу. Итак, приехали мы к дяде Леше. Ну что ты, как живешь-то? Ну. Вот это твоя тачка, да? Да. Работа, дом, что? Ну, мы сейчас сделаем экскурсию у Димы. Работа, дом. Так и живу. Готовлюсь к сезону, что? Как сезон еще огороды ведь будут, на картошку садить. огороды-то там, что, спахать-то недолго, что? Пахать, прополоть. Да. Пахать, прополоть и все. У дяди Леши тут все занято. Здравствуйте. Смотри, Что, вас снимать тут можно, дядя Леша? Че, Леха, рассказывай. Ты как печать. Это, камерафобов здесь нет. Так и чуть бегом не Здравствуйте. прибежал сам. Чудо автомобиль. Сережа, привет. Как у тебя дела? Жизнь отключен, все по голове. Где твой автомобиль? Вот. Маленький. А где у тебя джип? Я на кнопку нажимаю, Он у маленький, меня что ли? маленький. Сережа вообще машину поменял. Подъезжаю большой. Ну вы даете. Как у вас делишки? У нас делишки очень прекрасно. Мы приехали машину забирать у Димы. Пойдемте, Чё я хоть? расскажу. Да, красивее. Че хоть там? Замечательно все, Сережа. Великолепно. Расстроюсь я, нет, говори Так, выходим мы. Сейчас будет Сережа, Леша рассказывать. Итак, Ядрен батон. итак. Дали ему год, он сидел 2 и досрочно вышел. Да. Сейчас будет дядя Леша рассказывать. Дай-ка я на него микрофон-то повешу, чтобы его слышно было. Рассказывай все детали.
которые есть. А что, какие детали? Какие вот у тебя тут случились? О, Недостатки есть в автомобиле какие-нибудь? здесь столько недостатков, что если их перечислять, как бы... То у Димы бюджета не хватит. Да, ленточки этой. Какие работы были произведены? Фаркоп приварили, маслосъемные колпачки поменяли, сигнал отремонтировали. Что еще? Карбюратор. Натяжник цепи поменяли, карбюратор подрегулировали. Зазоры на клапанах, Все, выставили, все все четенько. четенько. Лучше Что надо нового. еще делать? Какие предписания? Ну, прям срочно ничего. А так в процессе все равно еще наберется очень много работы. Очень много. Очень много, да? Димина Если тачка сезон-то будет я на чё, коп ездить. поезжу? Нет, Нет? все время будем ремонтировать. Дима, Что, продавать-то будешь, Дима? что-то гудит все равно. Что-то В первую будет. очередь что-то там гудит. А под как- Салончик, а как красные найти коврики. причину-то? Надо ее в Если- субботу вывесить. Гламурные. Маленько оттает, мы на улице ее всё Гламурные вывесим. Ну. коврики. И тогда чтобы уже- самое- Да. Пробег Смотри, что гудит-то. не настоящий. Сколько тут пробег-то? Это там, главное, что На третий круг он пошел уже. примерно рассчитывать на это. Ё-моё. Дай нам капотик откроем. Давай посмотрим на двигатель у Димы. Запаски нету. Запаска Ой, в нет, да. багажнике. Не лази. Она сюда не Багажнике. входит, потому что резина высокая, и она капот не закрывается. Лёха Короче. подберет мне запасочку, чтобы... Что, двигатель капитален, Дима, да? Да, Говорят, говорили. капитален, Ну. но я сомневаюсь. По одной простой причине, потому что очень сапунит сильно. То есть масло А летит так в и- сапун. так и опять сапунит. Ну, поменьше стало, но да. все равно осталось. То есть надо покататься немножко, прикататься маленечко. И там будет ясно. И там будет точно ясно. Все понятно. Компрессию замеряли, компрессия вроде нормальная, но компрессия может быть от попадания масла под кольца и все. Ну, короче, покатайся. Мгм. Покатайся, последи. Да. Че у него один вентилятор почему? Так и должно быть или два? У него один-то сразу механический. Че, и не прикручен даже? Дима, надо гаечку тебе сюда влупить будет. Гаечку. Смотри, обогреватель стоит там. Да, лунтфей. Нагрев. Все дела. Лунтфей, все дела. А это вот что вот за... А, это к этому? Да. Че, погонишь, Дима, карбюратор настраивать? Карбюратор на тачка-то. Карбюраторная, конечно. Так если что, я не знаю, сколько... Мы даже инжекторы с Лешей любим. Мы карбюраторы уже не Не любим. могу понять, вот, как его замерить-то. Никак не замерить. Как не замерит? Давай научу. Полный бак заливаешь, Да. едешь 100 километров и опять до полного бака. Почему 100 километров? Сколько проехал? Проезжаешь в любое расстояние, сколько ты хочешь. Ну, Едешь, потом опять на заправку И опять до полного. и до полного. И сколько ты залил, и считай по спидометру, сколько ты проехал. я поеду тут. И все, что тут 5 секунд Ну, это высчитать. такая относительная Относительно, информация, ну, особенно в Нивах. Да все равно средняя. Потому что в основном статистическая. она идет по бездорожью, то есть больше буксования, что-нибудь еще А куда-нибудь. куда он буксовать будет? Я чувствую, мне звонить будет. Вытаскивай. Вот-вот. Вот Да-да. этим закончится. А получится наоборот, Дима мне позвонит, вытаскивай, да? Все замечательно. Вот такая машина. У меня-то, дядя Леша, Всё, какая кофру-то, проблема? говорю, не надо это сюда. Я же выехал, у меня скрипит сзади что-то, зимой только скрипит. Вчера я выезжал, когда машину Ну, тут у меня ну. забирал, я на ней ездил, поскрипывая, думаю, нервы, я сейчас разберу весь салон сзади. Слажу, здорово. Я говорю, не надо это сюда пока. Погоди, Дима, расскажу-то. Лето идет. Я думаю, сзади сейчас разберу весь салон и найду скрип. Сегодня я выехал, ничего не скрипит. Нет. Это там опять договариваются они. Я тебе потом расскажу, у меня есть идея к вам. Потом Давай, давай, Хорошо? заговаривай. А, вот так. Заговаривай машину, Дима. С полтычка. Закрывай, Леха, нафиг. Что тут делать? Цвет гламурный. Гламурный какой-то цвет у него. Хочешь поставить, но она тебе летом не нужна. Это подогрев воздуха в карбюратор. Летом и так все подогрето. Это запчасть к зиме. Я не знал. Чем? Открутил. Тут у нас какие-то мероприятия. Открутил. Что вы тут накрутили-то уже? Заведи. Это что у нас будет? Это, блядь, регулировка холостых оборотов такая ручная. Регулировочка. Так, я не туда снимаю. Для чего она нужна? Ну вот когда обороты там слишком чуть-чуть малы, чуть-чуть велики. Ну так, небольшой диапазон подрегулировать. Иди давай, Дима, сюда. Консультацию тебе дядя Леша проведет. Мы еще не все. Дядя Леша его конструктирует. Это, конечно, такое временное решение, но оно есть. И живое, и более такая. Это они тут мудрят. Подойди-то под домкрачем и не выглядит нихуя.
Не Это знаю, Джека. не пробовал. А если за фаркоп его поднять? Фаркоп будет жить. У меня есть присадка, Дима. О, как он? Забибикал меня. Бибика. Нельзя бибика, Дима. По деньгам-то, Лёха, сколько я стоит? Усилили, ставили туда болванку. Там болванка до сюда торчит и до сюда до упора. Все это проварено, и все это состыковано как надо. Все хорошо. Это не знаю. У меня на шар есть приспособа надеваться и хайджеком подниматься специально. Можно поднимать, Дима, так что. Это выдержит, фаркоп выдержит. Фаркоп сделан здесь нормально. Дороги я бы не Что он такие советовал, делает? вообще даже домкратом. Он уже не на этом-то, что у тебя стоит? Квадраты вари, Дима. Дорога, а? Квадраты вари. Это уже другие. Да. Варивают вообще вещь. Вот Еще? я варил, пока не окультурил, но зато я уже домкратил, чуть не Он перевернул. пришел и такой, раз, все, Да. пороги. Я на пороге чуть не видел, подключал такой. Консультации идут у Димы. Все, мы сейчас выезжаем в сторону дома. Все равно, наверное, сейчас разоберу здесь все. Все, у Димы вот такая машина. Давай не снимай. Чудная. Да. Чудная, но посмотрим, как он будет на бездорожье себя вести. Так, дядя Леша, попрощайся. Всем пока. Всем пока. Приезжайте в гости. Скоро. Телефон на этом, на здесь есть. Если не будем, нас здесь, да, подъедете, позвоните, и все. Дима пинпунтер у меня просит, я ему Гаррет давал, а он хочет сфинкс. И, соответственно, говорит, давай я к тебе заеду сейчас. А у меня сфинксов лежит 2 первых сфинкса, 1 второй. Я ему дам, пускай работает. Ищет. Я говорю, сейчас заедешь, а я за ним, наверное, машину начну разбирать. Вон. Что-то там подкручивает у себя все. Ладно, если заскрипит, я включусь. Если не заскрипит, у меня камеру некому держать. Я поехал в сторону дома. Вот он, чуть-чуть скрипит. Слышите? Стучит, не обращай внимания, у меня там этот ремень, по-моему, болтается. Не застегнут. А этот, все нормально. Так, выезжаем в сторону дома. Сейчас мы еще к речному подъедем, подключу я звук. На трассе это не скрипит. Рыбаки идут. Сейчас мы. Там еще по дому прокачусь, у дома, так, там кочек больше, может еще захрипит. Во! Во-во-во! Слышите? Вот она. Как раз у меня там микрофон работает. Сейчас будут кочки. Да, скрипок все-таки есть. Ну, не такой, конечно, активный, как хотелось бы вам показать, но слышно. Сейчас мы в речной завернем, может, вообще будет слышно. Скрипента будем вылавливать. Так, поворачиваем в сторону речного. Где-то Дима там сзади должен ехать. Нифига не едет. У нас тут освещение поставили. Хотели камеру поставить, что-то не поставили. А камера будет через интернет работать. А если через интернет по проводу оптоволокну, то может ко мне заведут. У меня частный сектор, а тут мимо меня потянут. Я тогда с Ростелекомом разговаривал. Они говорят, смотри, как камера появится, так и едь к нам. Так. Может, тебе бросим оптоволокно. О, скрип. Слышите? В общем, вот этот скрип постоянный. Ну, не постоянный, но все равно есть. Так, что там Дима сзади едет? Дороги у нас, конечно, тут ужасные. О, они дороги-то видят. Итак, будем сейчас мы машину разбирать, наверное. День долг. Надо разобрать, все панели смажем. Сейчас Диму отпустим и начнем заниматься делами. Вот он скрип, слышите? Сзади где-то. Вот он, вот он. Микрофон там пишет, я думаю. Где-то за сиденкой панель какая-то скрипит. Сейчас все раскидаем тут нафиг. Так, подъезжаем. Стоп, машина. Я что сначала делаю? Смотрите. Я сначала ставлю нейтралку. У меня машина выравнивается, как ей надо. Вот она выровнялась. Потом ставлю паркинг. Чтобы коробка не в нагрузке стояла. Постоянно. Так, не в ту сторону нажал. Все, выходим отсюда. Ой, выходим, у меня этот стоит.
таймер, так она сразу же не заглохнет. Дима приехал на своей машине. Хотел ласточку назвать, так она, не знаю, сейчас у нее ласточка, не ласточка. Дожидай, Дима, сейчас я приду. Так, посмотрим, сколько у нас. 8 градусов тепла. Дмитрича тоже тут свои, да? Свои гаражи. Так, дай-ка я тебя пока прицеплю на 5 секунд. Ну-ка, зацени. Сфинкс, это не магнетик, это вот крышки-то, смотри название. Это называется Сфинкс 01. Ну что, тема, что? Никуда не девать. А что, куда один? Сюда прикрепляешь вот эту штучку. Блин, я не туда снимаю. Вот так. Чик. Ну-ка, давай-ка сам. Вот. Здесь у меня что, наверное, находочки еще. Золото лежит, нет? Золото есть? Золота вроде. нет. Золота нет, где? Что? Что, на ногу, это на ремень, как обычно, все на клепочках. О, Это чехольчик-то от Сфинкса магнетика. Настройки так же, как на Гаррете. Понял? ну это разберемся. Никуда не девать. Это тебе под залог. Пока эти. Под залог. Ну, это как, когда находят ножи, которые нельзя продавать там. Да, Холодное да. оружие. Им пишут в объявлениях, дам под залог за определенную сумму. Я только, я без суммы, я просто под залог. Под залог. Все Дам, понял? чтоб, а то никуда не девай. Гаррет верни. А не, Гаррет Андрюхе дай. Пускай он с Гарретом Гарольд, ходит. пускай котлованы не копают. Да. Там у него, у Димы остался... Как он у тебя? Гарольд еще. Нет, не Гаррет, у него был Ванквиш сначала, 540-й, про-версия, с наушниками со всеми. Он купил себе в тот год Equinox 600. И это... Пинпонтер, профайндер или Не, как? Файндер, я говорю, ты же не продал металлоискатель? Нет, не продал. И у него сейчас два металлоискателя, Ванквиш и 540. У него есть брат, младший сотрудник у него, Андрюха. И вот пинпоинтер Гаррет, который тоже я давал ему. Андрюха сейчас будет. По наследству. Да, он будет с Ванквишем ходить. И вы в роликах Андрюху-то видели у нас. Дядя, брат. Да, а Дима будет с этим ходить. Что ему покупать? У меня их лежит Да. 3 штуки. Димыч Я опять схожу подбор и сделал. всё. Давай золотом потом рассчитаешься. Клад Золото. найдешь, когда Золотом, подсыплешь. Золотишко. Золотишко. Будем брать, короче. Будем брать, но никому не покажем. Чугунок вот такой. Чугунок, 7 вазов золота у меня там 7 спрятан. вазов золота. Как ты это, как это? Долгушиных клад. Долгушиных, да. Клад Долгушиных, я знаю, где. Ищем мы все. Найдем, не покажем. Все, попрощайся. Всем пока-пока. Вятский египтолог найдете там в поиске, подпишитесь. Он всякую дичь про снимает. Но пока ничего не снимает. А он гитару сейчас снимает. Гитары что у него? Гитарыч, Ну, да, скоро да. начнется сезон. Он у него сейчас контенту-то прибавилось. Будет все снимать. Так что... Всем пока, я пока не пока. Роман Дмитриевич пошел на прогулку. Мама сказала тебе не мараться. Рома, что ты тут делаешь? Камушки. Что ему, скользкие сапоги-то надела? Мне вот сейчас надо салон разбирать. А Роман Дмитриевич, наверное, не даст. Сейчас они. Че? А что веники? Пускай с вами катаются. Романа Дмитриевича посадка в коляску. Вообще на месте не сидит парень. 5 минут уже возьмет, чтобы не мучился. Он камушки собирал. Давай, пошел, Денис. Сейчас грязище, и он весь у нас грязный, его спускать нельзя. А побегать ему охота. Есть у нас костюм, но мы сейчас в поселок в этом резиновом костюме идти. Неохота. Давай, я буду тут машину разбирать сейчас. Это тоже не промокаем костюм. Так, Роман Дмитриевич, пользуясь случаем, помахай ручкой. Привет, скажи. Не говорит. Так, шапочку поправить надо. Шапочку адидасовскую поправить. Все четенько. Так, выгул Романа Дмитриевича начался. Давай. Как ты ездишь? Моторчик у тебя заводится, игрушечку. Обязательно потеряет, где-нибудь по дороге выкинет. Чук. Выводи на прогулку мальчика. На санках уже не ездим, все. Нет, Саня
Сейчас только на этих. Надо велосипедик ему. Велосипедик не достает его. А, это тот-то? Погоди, растает чуть-чуть, так тогда. Все, давайте. Я пошел гараж открывать. Да начну, ребята, я, наверное, раскидывать задний салон. Потом мы с вами прокатимся. Закрылась? Нет, не закрылась. Мне надо сиденье сейчас это будет убрать. Я в гараж, наверное, сейчас его уберу. И начнем откручивать все, это выкидывать. Ой, тут, я не знаю, даже работы. Я, наверное, это сейчас задний кузов открою и буду складывать сюда все. Погодите. Открываем. И у нас будет все сюда. Это вот я буду складывать все сиденья, все запчасти в кузов. Все, Юля ушла. Если мы сложим сиденье, что мы тут увидим? Мы увидим здесь пластиковые панельки, которые нам надо бы снять. Ручничок. Ой, ручничок этот. Вон что стучало-то у меня. Погодите. Сейчас я его сделаю. Так, и как ты должен у меня быть? Не так, наверное, да, как-то. Причем тут у нас ставится... Ага, хрен знает, как он ставится. Вот так, наверное. Или наоборот. Не знаете, как он ставится. Вот, наверное. Что ты тут можешь скрипеть, а? Скрипеть-то вроде нечему, да? Хотя скрипеть всегда найдется к чему-нибудь, да? Что вот эта штука стучала еще. Ты что, на клепках или так? А ну-ка, на клепочках она сидит. Не могу понять, что может здесь скрипеть. Есть у вас какие-нибудь предложения? Вроде все нормально. Так, домкратик тут на месте. Ладно, буду искать, здесь что скрипит. Пока не могу разобраться. Сейчас с той стороны. Ну, у меня, по-моему, с той стороны больше это скрипит. Буду искать. Шумоизоляция здесь, конечно, ребята, сейчас вам покажу. Вот они, коврики. Смотрите, сам коврик. И под ним толстенный слой шумоизоляции. У меня на этом ничего нету такого. Тут скрипеть, в принципе, это не знаю. Или снять все панели, как думаете? Все панели снять, отстегнуть да промазать, да можно тут опять крутить много или вытащить сиденки. Тоже весь салон может разобрать. И все крепления промазать. Смотрите, еще здесь вот есть. Видите? От чехлов. Вот они. Может, они скрипят, когда замерзнут. Вот это место. Ой, не туда показываю. Вот. Вот этим местом задевают. И может здесь оно поскрипывать. Туда-сюда так. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. И только зимой почему-то. Больше скрипит-то ничего не скрипит. Все прикручено. Все четенько. Хрен знает, где тут что. Так, ладно. Ищу дальше. Так, скрипеть может вот там вот эта пластиковая штучка. Об этот корпус. Ну, когда едешь, может болтаться. Хотя тоже маловероятно. Где искать, ума не приложу. Скрип я не нашел, причину. Все просмотрел, собрал обратно все.
Не знаю, буду ждать тогда, когда заскрипит. И буду вылавливать со вторым микрофоном. А то я не знаю, где искать. Бесполезно. Как иголку в стоге сена. Пусть пока поскрипит. Но она скрипит, говорю, только на морозах. Так ее не выловить. Ладно, с этой машиной пока все. Здесь ничего интересного. Крышку мне отправили от бензобака. Не крышку, это кольцо. И мне знаете, что сказали? Как вычерпать бензин. Вычерпать. Ну, выкачать-то я понятно выкачаю. Так. Здесь-то не показать, наверное. Я это кольцо-то сниму когда. И попробовать руку туда просунуть. Если у меня рука пролезет, то выкачать весь бензин и с тряпочкой с ацетоном изнутри все протереть. Ну, где там песчинки плавают. Кольцо придет, когда я, пожалуй, попробую. У меня только бензин некуда сливать. Блин, у меня стоит полная канистра. Это для снегохода покупал. Думал, изъезжу. А снегоход, видите, тепло пришло и все. Ладно тогда. Здесь все. Больше здесь ловить пока нечего. Закрываю я здесь всю технику. Пока все.